Вы, конечно, простите меня, то, что меня так долго не было. Я не знаю, я болела, я вылечилась, между прочим. И вот сейчас вы смотрите, как я делаю кое-что, рисунок. Между прочим, свой. Ну чё. Ладно, я уже сама схожу. Ко мне в июле. А какой? Я тупая просто, я не знаю, я не помню, какой первый месяц. Какой месяц первее идет. Июль или июнь. Ну, в общем, короче, после мая моя двоюродная сестра приедет. Да. Она приедет, между прочим, двоюродная сестра. И она половину лета у меня проведет, половину лета я у нее проведу. И это просто офигенно будет. Но она младше меня на 4 месяца. Вот и все. А вот картинка пока что моя, практически готова. Все. Как бы все сделано. Я уже... вот. Теперь все. А теперь... И да, я это делала 1:29 минут и 41 секунду. И при вас я сейчас кое-что сделаю. Между прочим, правитесь. Ой, тырки. Ой. Бестаклс. Бляха, блин. Собака сутулая. Ёптель-моптеля. Теперь мы берем палочки. Вот палочка. Ух! Теперь мы берем вот так вот. Сделаем. Заделываем. Бляха-муха. Вот так. Берем цвет и все. Моя другая уже вообще. Blue Waiter. Она... Это девочка с канала, она моя. Ладно, ничего не буду говорить. Blue Waiter, она говорит то, что у меня такой леди-пацанка. Ос. Такая леди-пацанка. Йоу. Ну, как бы, я и в жизни такая, что с этим сделать? Размываем. По-моему, слишком. Окей, бестиклс. Тут вот такая, это мои вообще так подруги. О, боже мой, а. Кстати, если ты сегодня сейчас смотришь мою... Кто-нибудь, если у кого-нибудь на моем канале день рождения, то это для вас. И для мальчиков, вот видите, вот мой. Для мальчиков вот такие вот смайлики, а для девочек вот такие вот смайлики. Всех с днем рождения, у кого день рождения. Такой вот Бравл Старс. Бравл Старс. Это еще одна подруги. Это одной и той же подруги. И меня так зовут.
Да. Это я делала. Ну, тут все, что тут есть, это делала я. Тест по-английскому. Это я опять делала. Ну, кто же еще? Знаете, что это за пятнышко? Я прибила человека. Нормально так, ничего. Ну ничего. Прибить человека? Да что вы, каждый день такое делаю. Угу. Это девушка моего брата. Отлично. Ну, это, в принципе, волосики. Ну, тут вот такие вот разноцветки. Это для видео. Это тоже для видео. Тоже. Ну, тоже для видео было. Тоже для видео. Нет, не для видео. Это я просто сама... Вау, я удивлена. Нет, это все для видео было. Ай, это для конкурса, но я так и не сделала. Это моя работа. Ой, Так, я все еще не поняла, почему мне никто не написал, что я хочу по типу. Ну я стоп, многого прошу. Просто подпишитесь на девушку в описании. И все, вообще так сложно, что ли, а? Это меня подруга попросила сделать. Такая вот галерея. Это моя первая шикарная обработка какая-то. Ну, в общем, всем удачи, пока. Досмотрите до конца. Смотрите, какой милый мангасик, да? Да. Смотрите, вот такой мангасик, вот такой. Если хотите, то вот берите для аватарки. Вот. Это не надо, вот. Подождем. Вот. Ну, убийца, нормально. Это не надо. Это очки. Саня, не надо. Это я что-то пыталась рисовать. Это опять так же я пыталась что-то рисовать. Это я пыталась снова что-то рисовать. Ну, естественно, с прошедшим. Ну, позже все, ладно, пока.